Яким и темная странница. Жил на свете Яким, высокий парень с тихим взглядом. Рос он в семье большой, шумной, работящей и строгой. С малых лет вставал рано, встречал рассвет молча, любил слушать тишину, когда мир еще дышит. Отец учил пахать землю, не споря с небом. Мать учила терпению, мягкости и силе сердца. Братья часто дергали, проверяя характер и выносливость. Сестры звали помочь, и Яким никогда не отказывал. Он редко жаловался, но уставал глубоко внутри. Иногда думал, замечают ли его старания. Люди видели силу, но не видели душу. Животные же чувствовали его сразу и без слов. Кони шли рядом спокойно, собаки ложились у ног. Яким верил, что мир живой и слышащий. Он говорил земле «благодарю», говорил деревьям «живите». По вечерам слушал старцев у костра внимательно. Слова их ложились в сердце, как зерна. Яким не любил славы и громких речей. Ему была ближе правда, тихая и глубокая. Он часто ходил к реке один. Смотрел течение, учился терпению у воды. Смотрел глубину, учился честности у отражений. Однажды в лесу он встретил старого медведя. Медведь застрял лапой в корнях и рычал. Яким подошел медленно, не чувствуя страха. Тихо, друже. Освободил лапу, перевязал травами осторожно, как учила бабушка. Медведь смотрел долго, будто запоминал. Потом сел рядом, тяжело вздохнул. Яким почувствовал странное родство и тепло, будто лес принял его глубже прежнего. Весной староста позвал Якима. Нужно зерно отвезти по тракту. Дорога дальняя через лес. Яким кивнул и собрался в путь. Он вышел рано, когда туман еще спал. Тракт тянулся серой лентой между полей. Лес по обе стороны дышал глубоко. Яким шел и думал о доме. И вот увидел телегу, застрявшую в грязи глубокой. Люди спорили громко, толкались, винили друг друга. Колеса крутились, грязь засасывала ось. Яким смотрел молча, слушал землю под ногами. Он чувствовал, где слабое место у телеги. Подошел спокойно, взял завось, сказал «стойте!», подложил камни, укрепил колеса уверенно, работал медленно, точно, не торопясь. Телега вышла, словно сама захотела. Люди ахнули, но хвалили другого. Рядом стоял Алеша. Быстрый и говорливый. Алеша улыбался, принимал похвалу охотно. Яким отошел в сторону, не споря, но внутри почувствовал тихую пустоту. Алеша заметил его взгляд, подошел ближе, сказал с усмешкой. Почему молчишь, коли силен и ловок? Яким ответил спокойно, без упрека. Дело говорит громче слов и обещаний. Алеша усмехнулся, но запомнил ответ. Они пошли дальше одной дорогой. Лес сгущался, птицы замолкали, ветер менялся. Из чащи вышел разъяренный медведь. Тот самый с перевязанной лапой. Люди закричали и бросились прочь в страхе. Алеша хотел отвлечь зверя криком. Яким шагнул вперед, сердце билось ровно. Он вспомнил взгляд медведя и тишину. Сказал тихо. Я тут, друже. Медведь узнал голос, замер,
отступил, повернулся и ушел в чащу. Алеша стоял пораженный увиденным. Он впервые увидел силу без шума. Ночью они сидели у огня долго. Алеша говорил о славе и подвигах, о страхе быть незамеченным и забытым. Яким слушал, чувствуя чужую боль. Думал, как тяжело жить без корней. На третий день началась буря, тяжелая и темная. Лес зашумел, ветви били по лицу. К вечеру они увидели странницу у дороги. Она была приветлива, красивая и странна. Глаза ее блестели мягким светом. Голос звучал сладко и уверенно. Заблудились, милые? Спросила она мягко. Голос ее был, как теплая вода. Ночью тракт опасен, зверье рядом. Я знаю, короткий путь. Алеша сразу потянулся к ней. Он смеялся, слушал, верил каждому ее слову. Яким же чувствовал тревогу под кожей. Земля под ногами будто стала холодной. Странница говорила с Алешей отдельно, хвалила его ум, ловкость и судьбу. Говорила, что он достоин большего. Шептала, что Яким тянет его вниз. Сеяла сомнения, как семя в тень. Она достала флягу с узором, От усталости. сказала, подавая Алёше. Он выпил, не спросив, смеясь. Запах был сладкий, как мед с дымом. Сначала ничего не произошло. Потом взгляд Алёши стал острым, холодным. Он стал говорить резче, нетерпеливо. Ты всего боишься. Бросил он Якиму. Алёша начал смотреть иначе. В голосе появилась резкость и обида. Он все чаще спорил с Якимом. Однажды сказал слова, что ранили глубоко. Я лучше тебя. Яким молчал, но боль росла. Женщина улыбалась, наблюдая раздор. В лесу быстро стемнело, тропинка исчезла, земля стала мягкой. Вдруг Яким провалился вниз. Старая ловчая яма сомкнулась вокруг. Сверху раздался тихий смех. Женщина смотрела вниз спокойно. Алеша даже не шагнул ближе, не помог. Каждый получает свое место. Сказала она. Женщина положила руку ему на плечо. Он слаб. Ты сильнее без него. Алеша стоял наверху, ослепленный обидой. Лицо его было искажено злостью. Он больше не слышал собственное сердце. Женщина смеялась тихо рядом. Яким лежал, чувствуя холод и страх. Он думал не о зле, а о боли друга. Яким понял, это зелье. Алёша, ты не такой. Вспомни, кто ты. Вспомни дорогу, людей, телегу. Женщина подняла руки, шепча чары. Он мой. Но вдруг медведь вышел из чащи. Тот самый с дороги. Он ударил лапой по краю ямы. Земля осыпалась, ловушка рухнула. Яким выбрался наружу. Алеша сжал кулаки, злость бурлила в нем, как огонь. Яким крикнул. Ты дерешься не со мной. Алеша набросился на Якима, ослепленный яростью. Началась драка. Быстрая и тяжелая. Алеша бил резко, но не точно. Яким двигался тише, экономя силы. Он не бил в лицо, только сбивал равновесие. Один удар, и Алеша упал на колени. Яким прижал его к земле, Посмотри на меня.
сказал он жестко. Вспомни дорогу, телегу, медведя. Алёша зажмурился, застонал. В этот миг лес загудел. Алёша остался сидеть растерянный. Женщина закричала от ярости. Луна вышла из-за туч. Тень стала кривой, нечеловеческой. Красота исчезла, как маска. Лес затих, птицы умолкли. Лес отшатнулся от нее, будто живой. Лицо стало вытянутым, сухим. Глаза желтыми, без белков. Кожа побледнела, словно пепел. Волосы шевелились, как живые. Вы могли быть моими. Она завыла, и лес ответил. Из тьмы вышли волки. Худые, голодные, с горящими глазами. Они окружили поляну. Алёша рванулся вперед в ярости. Яким схватил его. Стой, это не ты. Он потащил его к роднику. Яким зачерпнул воду ладонями, напоил Алёшу силой. «Пей, это живая вода». Алёша закашлялся, упал на колени. Воспоминания хлынули в него. Дорога, телега, медведь, люди. Глаза его прояснились. Что я делаю? Прошептал он. Волки ринулись. Медведь встал впереди и зарычал. Яким и Алёша встали рядом. Они бились вместе, как одно. Волки отступили, лес загудел. Странница закричала от злости. Вы могли быть моими. Нет, Сказал Яким. мы выбираем сами. Она осела, словно потеряла силу. Лес отвернулся от нее. Уходи Сказал Алёша. и не возвращайся к людям. Говорили потом, что она ушла навсегда. Живет одна в глухом месте. Трава там не растет, звери обходят. Люди туда не ходят. Алёша долго молчал у костра. Я чуть не предал тебя. Сказал он. Чары сильны, но воля сильнее. Ответил Яким. Они дошли до города вместе. Зерно доставили, путь завершили. Но главное, остались рядом. Так началась их настоящая дружба. С тех пор они шли вместе, зная, что дружба – это беречь друг друга, даже когда тьма шепчет и разделяет.